Здравствуйте, меня зовут Ваня Добрынин, мне 6 лет. Я сегодня расскажу про профессию механика. Механик – это тот человек, который чинит и обеспечивает технику. Например, автомобили, самолеты, подводные лодки, электротехнику, радиотехнику, сельхозтехнику, космическую технику и так далее. Эта профессия считается мужской, потому что каждый механик должен быть сильным и выносливым. Главная задача механика – починить и обеспечить технику. Главное за ней всегда ухаживать. Мне эта профессия очень понравилась. Рабочее место механика – это мастерская. Давайте посмотрим на мою мастерскую. Посмотрите, какие инструменты у меня есть в мастерской. Молоток, зубило, разные отвертки, плоскогубцы, гаечный ключ, бокорезы, трещотка, угол, шуруповерт с насадками. Скоро приближается День космонавтики, 12 апреля. Я вам предлагаю собрать космический буран. Чтобы не затягивать время, я сделал для него заготовки. Посмотрите на них. 2 крыла задних, кабина, и сама плоскость, на ту плоскость, на эту плоскость я буду прикреплять эту кабину и эти 2 крыла. Я хочу, чтобы вы поняли, какие я детали здесь использовал в заготовках. Послушайте, я здесь использовал 26 винтов и 26 гаек. Прямоугольники 5×7, 2. Вот эти, которые используются в этой плоскости. 6, 7 вот таких вот углов. 1 на 2. И 2 детали 1 на 5. 1 желтая резинка. И 2 на 5 3 детали. И 2 полукруглых детали. Ну что, давайте собирать космический буран.
работу, надо прибраться. Давайте приберемся в моей мастерской. Ребята, правильно выбрать профессию значит найти свое место в жизни. Посмотрите, какие инструменты у меня есть в мастерской. Молоток, зубило, разные отвертки, плоскогубцы, гаечный ключ, бокорезы, трещотка, угол, шуруповерт с насадками. Скоро приближается День космонавтики, 12 апреля. Я вам предлагаю собрать космический буран. Чтобы не затягивать время, я сделал для него заготовки. Посмотрите на них. 2 крыла задних, кабина, и сама плоскость, на ту плоскость, на эту плоскость я буду прикреплять эту кабину и эти 2 крыла. Я хочу, чтобы вы поняли, какие я детали здесь использовал в заготовках. Послушайте, я здесь использовал 26 винтов и 26 гаек. Прямоугольники 5×7, 2. Вот эти, которые используются в этой плоскости. 6, 7 вот таких вот углов. 1 на 2. И 2 детали 1 на 5. 1 желтая резинка. И 2 на 5 3 детали. И 2 полукруглых детали. Ну что, давайте собирать космический буран.
какой у нас получился классный буран. Но когда сделал работу, надо прибраться. Давайте приберемся в моей мастерской. Ребята, правильно выбрать профессию значит найти свое место в жизни.